Ну что, ребят, я, короче, проехался, послушал музыку на динамике, вроде больше не стучит. Если вы посмотрите мои предыдущие видео, то динамик стучал. Сейчас он не стучит и нету стуков при нажатии. Попробовал разные разгерцовки, 33-41, но я недолго слушал. 33 вообще не предназначен для такого динамика, не для лайта точно, но 41 еще можно. Стук не появился, все нормально, все работает. Космофен тема. Для тех, кто хочет устранить всякие звуки саба, стучания, у кого такая же проблема, смотрите мои предыдущие шорты. Я решил эту сегодня проблему. Решайте тоже. Всем удачи!